Мы находимся в районе Акатовой, где расположилась полевая кухня. Людей кормят кашей, дают тепло, воду. В общем, сотрудники МЧС обеспечивают граждан, которые лишены тепла, крова, отсутствия электроэнергии и так далее. Я не местный вообще, пришел посмотреть, что тут происходит. А что происходит? У моей матери с сестрой дома отключили свет, и они сюда пришли воду получить, да покушать за А это. сколько времени уже нет света? 5-й день, наверное, что ли. Скажу честно, я с Артема, у нас тоже 4-й день света нет. Так Да, что... в смысле, в Артеме нету света? Не везде. У нас на автобазе нету света уже 4-й день. Так что тоже мучаемся. Чего, сколько будет продолжаться? Обещали сегодня к вечеру дать свет. Ну, по крайней мере, у нас, а здесь говорят до среды вроде. А вы с какого района? Калинина? Терешковый. Что вообще, как узнали? Ну вот сейчас идем и узнали. С автобуса идем, узнали. Таня, на Черемуховой было. Тоже чай был и кашу раздавали. Кому не дают баллонов на руки? Мне дали один, я подошла, сказала, у меня 7 человек, 2 лежачих, 2 несовершеннолетних ребенка, я прислала документы. Это сотрудники МЧС должны были дать баллоны. Да, Дали только один. да, беспредел. Если выдают, значит выдают на всех. Я сказала, значит должны разъезжать по домам тогда ездить, да? Сколько уже дней нет света? 5 суток Как нет. вы вообще справляетесь? А никак, мерзнем. У мужа вот такие вот болячки, а дед с бабкой вообще окоченели под одеялом. Это по какому адресу вы проживаете? Терешковой 3. И еще по Терешковой 19 у меня знакомая тоже под одеялом. И то есть она не может выйти и к знакомым не поехать, а детей здесь нету. Помощь какая-то оказывается? Какая помощь? Вот пришли покушать, и взять на своих, и все. Никакой помощи, ни свету, ни горячей воды, ни отопления. 5 суток, как вы думаете? Почему-то мы Карабах помогаем, Украине, Донбассу помогаем, всем помогаем, Сирии. А у нас вот это вот Первомайский район, кучка, и не могут это самое. Может, как-то оказывают помощь, мы просто о ней не знаем? Какую помощь? Вот здесь, на Акатовой? Все, вот это. Это одна точка, да? Нет, почему? Точек много, но я пришла сюда. Мне с Терешковой ближе сюда. Понимаете? Чуркин, Вязовая. Сколько без света, без воды? пятый день. И что, как справляетесь? У нас хотя бы отопление есть. Ну вот недавно Отопление дали, и вода. насколько я У нас, знаю. нам не отключали, в наш дом вообще отопление не отключали. Нам в этом плане повезло. Дети маленькие есть? Нет, у меня все взрослые уже. Ну это шапку одень. Ну а по части организации бардак полнейший. Мы сегодня обещали в час привезти этот газ с водой. Привезли, черти знает когда, топливо закончилось. На улице Дубак мы 4... У меня просто такой вопрос. Скажите, это вот не вызывает такое, то есть нам помогают, а мы еще такие херово помогают, или на самом деле жопа? Ну нет, ну просто надо немножко быть организованным. Мы 4 часа на морозе простояли, потому что палатка не отапливалась. Газ обещали привезти с водой к часу дня. Мы часов, сколько, в 5 вечера? На руки газ не выдали, сказали, вы получали. Мы получили чай, я мужа отправляю, муж подходит, ему тоже говорит, вы уже получили газ, нам ни баллона не досталось. Вот мы проживаем в этих домах, ни воды нет, ни отопления, ничего. Да, это хорошо, палаточку нам здесь поставили, еду, да. Есть люди, которые не могут ни прийти, которые с маленькими детьми, одинокие женщины, которые работают, а дети дома сидят. Вот как вот с вот этим вот быть? Есть пенсионеры, которые не могут ни передвигаться, ничего. Вот о них никто не думает, понимаете? И то здесь я гарантирую, что половина не придет, потому что им стыдно. Приходить людям сюда стыдно вот за вот этой вот похлебкой. Понимаете? Вот как-то администрация нам по-другому это все было организовать. Списки у нас есть в пенсионном фонде непосредственно, да? Просто-напросто пройтись по пенсионерам, принести... Не, почему они перед выборами подходят, когда перед выборами они по спискам проходят нормально? Правильно, так это выгодно кому-то. А сейчас оно не выгодно, потому что зачем помогать кому-то? Богатый поможет богатому, а бедному... Откуда знают, что здесь вот харч дают? Никто не знает, случайно хорошо, если только вот здесь из дома кто-то Мы поглядит. случайно вас увидели вообще, что вот здесь что-то организовано. Категорически В неизвестно. подъездах Ну, ничего не пишется, ничего. никакой информации вообще. Радиоточки, пообрезаны, которые раньше были в домах, в те времена, закон когда плохо жили. 94 года, который Ельцин еще подписал, да, в 94 году, он до сих пор функционирует, но, по крайней мере, он не работает. Что непосредственно довести до граждан информацию доступным образом, понимаете, то есть смс-ки, там еще что-нибудь. Вот в трампункте, вы скажите, что в трампункте нету света.
Врачи принимают безбольных, да, вот, которые вот сейчас из-за гололеда падают, потому что не обработано ничего. И они принимают со свечками. Я обалдела, 21 век. Все собираются на Марс, да, все сидят там, Илона Маска обсуждают. Самое парадоксально. А мы здесь, ну я не знаю, в каком столетии живем, товарищи. Очередь, тем не менее, прибавляется, не убавляется. А на термометре минус 5 градусов. Достаточно прохладно. И, честно вам скажу, картинка прям отвратительная. Это не преддверие праздника Нового года 100%, а реально какое-то выживание. Вода выдается для всех жителей Первомайского района, все, кто подходит, по 2 бутылочки в руки. Газовые баллоны, конечно, буквально полчаса назад закончили раздавать. Много было? Ну, достаточно. На протяжении часа выдавали очередь. А сколько вообще все вот это творится здесь? Часа 4-5? Да нет, с утра палатка стоит стационарно, со вчерашнего утра. Ее не убирали, она была под охраной ОМОН, отапливаемая. Там люди могут зарядить свои... А оповещение есть какое-то? Что вы... Где? На официальном сайте администрации города Владивостока vlc.ru есть полная информация по всем адресам. И много их? Точек? Пунктов, да, вот этих. На сегодняшний день было 9, которые организованы непосредственно администрацией города Владивостока. А когда они были организованы? Вчера? Ну, со вчерашнего дня. А сколько людей без света сидят? 5-е сутки? Не знаю, я со вчерашнего дня. То есть со вчерашнего дня, а люди 5-е сутки без света. Я вас понял. Напоминает, как блокадный Ленинград, да, все стоим за хлебом, за водичкой, да. Это в 21 веке, это стыдно просто-напросто. Вот кашу только что сварили. Здесь нормально. Нормально? Ну, людей сколько? Ну, немного, да, я смотрю. Давно организовали? Не в курсе? Но с утра вроде работает. Ну, а вчера было? Вчера не знаю. Не знаешь? Люди, скажите, пожалуйста, как узнали информацию о том, что здесь есть этот пункт? Здрасте. То есть, в интернете, да? В интернет, да, на работе, только на работе. Здесь нету связи. Здесь нет интернета, здесь нет связи. На остановке на улице, что дают кашу возле тебя. По сути, баннеров ничего нет, никаких опознавательных, да? Да. Ну, какова вероятность людей, вот, кто вообще не знает об этом? Знают люди, конечно, не знают. 100%. Которые одни. У вас на доме есть оповещение? Нету ничего. У нас есть. Даже мост через бухту Золотой Рог освещается ровно на 50%. Та сторона, которая переходит на Чуркин, поглощена темнотой. За моей спиной Чуркин, который находится в зоне тьмы на протяжении 5 суток. Очень сильно надеемся, что электроэнергия будет восстановлена, потому что в очень бедственном состоянии граждане города Владивостока, которые по ту сторону Золотого моста.